Здравствуйте, меня зовут Галина. У меня случилась проблема с моей стиральной машинкой. Во время стирки она остановилась, перестала стирать, заморгали индикаторы, вода не слилась. В общем, я стала искать специалистов. На сайте rotura.ru нашла телефон, позвонила, мы договорились с мастерами о времени, они приехали, диагностировали мою стиральную машинку. И оказалось, поломка оказалась в сливном насосе. К счастью, к моему великому, что сливной насос не пришлось менять. Всего-навсего он забился, его почистили. И моя машинка работает как новая. Я очень довольна, очень экономичный ремонт у меня получился.